Всем добрый день, друзья, у нас обеденный обзорчик. И вот такая вот сегодня погодка в Лазаревском. Температура воздуха плюс 5 градусов. Скажу вам, что здесь вот в районе центрального причала ветра практически нет. Но я сейчас покатался по Лазаревской, с твердостью уверенно могу сказать, что ветер есть. Есть практически везде. Да даже здесь немножечко поднимается. Серьезные облака. Есть вероятность того, что закат у нас сегодня опять может не состояться. В том понимании, к которому мы привыкли, к красоте. Что касается стримов, сразу говорю, вероятнее всего они будут в лучшем случае только с 14 числа. Вот, ох, как красиво, прям для нас Антонова моря. Вот. Температура воздуха сейчас порядка плюс 5 градусов, согласно бортового компьютера. Ну и у меня возникла такая мысль, проанализировав, так сказать, дневные обзоры, я понял, что они просматриваются не так-то много, так. В основном, ну, если что-то такое экстремальное происходит, там снег, дождь, тогда да. Поэтому у меня, так сказать, возникла мысль прекратить съемки дневных обзоров. Вот сегодня я посмотрю, если наберется, допустим, 1000 просмотров, значит они вам нужны. Если нет, тогда я, наверное, буду тратить время на другие дела. Как бы, так как приходится мотаться туда-сюда и времени не хватает. Здравствуйте. Конечно, каждый день делаю отчет. Так, медленно. Да ничего, пускай летят, как раз красиво будет. Итак, очередной фрагмент февраля. Видите, как покидали клубушкой и прилетели чаечки. Даже красиво, порадовали нас. Свежо, но здесь вот ветра нет. Кашку? Вот видите, каша и вареную картошку. Ты голубь. Что так много? Есть Катя, вытащи. А ты голубь? Вот такая вот птичья столовая. Сколько голубей летел? Голубей больше. Ну что, друзья, на этом можно и закончить этот обзор. Всем пока. До новых встреч в эфире. Привет из Лазаревского. Приносите картошку и кашу. Вареные птички любят. Даже чайки меня уже не смущаются.